Сзади меня стоит Албут. Кто это? Покажи нам, кто это. Албу, короче, Покажи, там, покажи. Ну, ты видишь, Вот вот это? там, короче, да, там. Опиши ее в 2 словах. В общем, запикаешь, братан, короче, ну там вообще пипец, с тренером приехал. А там, короче, справа стоит Игорь Жирков, тоже такой боец, всех будет вот так вот в канвас забивать. Не видим его. Он пропал. Игорь пропал? Для начала, Саша, я знаю, что такое UFC, я видел все твои бои, но все же для людей, которые ни разу не видели и не имеют представления о тебе, давай немножко расскажем в пару словах, кто такая Александра Албу. Ну, меня зовут Александра Стич Албу, это мой никнейм. Я выступаю в UFC, и на сегодняшний момент я единственная девушка, которая подписала контракт с UFC и выступает действующий спортсмен. В России? Да, в России, да. На сегодняшний день у меня пока только 2 боя, и я готовлюсь к выводу в следующем бою. С чего началась твоя карьера? Ну, карьера у меня началась в детстве, то есть я начинала все маленькие детские из карате, дзюдо. Дальше я уже нашла своего тренера Циркова Андрея и перешла в клуб Welterweight Кёги. Какая, на ваш взгляд, самая сильная сторона Саши? Александр, да. Одну не назову, Саша очень много сильных сторон. Это хорошая физическая подготовка, очень сильный характер. И, наверное, вот менталитет победителя. Наверное, вот это одна из самых сильных черт характера. Менталитет победителя именно то, что она никогда не думает, что она может проиграть. Она все время будет до конца вырабатывать, все это делать и доведет до конца. Мы знаем, вы не могли сопровождать Александру в последнем бою. Какие при этом эмоции вы испытывали, когда смотрели бой? Да, совершенно верно. Не поехал, к сожалению, из-за того, что не получилось сделать визу в Америку. Соответственно, вовремя сопровождать Александра. Эмоции были прям максимальные, потому что, как вы видели, бой был тяжелый. И именно как раз показал вот именно характер Александра, когда действительно уже бензин кончился, соперница достаточно сильная была. И пришлось именно на характере этот бой вытягивать. И когда я смотрел по телевизору, конечно, каждую секунду пытался что-то выкрикнуть, сказать. Потому что привык, что все время нахожусь рядом с клеткой, а теперь этого не было. Поэтому, честно говоря, валидола много выпил. Это первый был такой бой? Это первый раз, когда я не был в углу. Наверное, тяжело очень. Да. Какие первые слова после победы Александр вам сказал? Это, наверное, был телефонный разговор? Сказал, что все хорошо. Спросил, она всегда спрашивает, какое мое мнение по бою, что я думаю. Вот, и плюс ко всему там были определенные травмы, поэтому, в принципе, просто пообщались коротко. Я сказал, что мне все понравилось, что очень горжусь, что она показала характер, это самое главное. И она отправилась отдыхать. Ты девушка, которая побывала на кухне UFC и, надеюсь, еще побываешь. Расскажи нам немного про вот эту жизнь закулисья. На самом деле, мне очень нравится эта организация UFC, так как у них все очень настолько четко сделано, вот, ничего лишнего, тебе изначально дается график, что ты будешь делать в течение вот этих вот всех дней, куда ты приезжаешь, да, и перед боем тебя просто привозят, тебе дают отдельный зал, отдельную раздевалку, то есть ты там настраиваешься, находишься только со своим тренером, там, со своим менеджером, в общем, со своей командой,
готовишься, греешься и выходишь на бой. Есть ли там какие-то корпоративы вообще, не знаю? Вот ты видишься вообще с многими там бойцами? Конечно, после боя, если ты его успешно закончил, никаких травм, есть автопати, ты можешь встретиться со всеми бойцами, просто пообщаться и покушать. Как ты думаешь, чего не хватает российским бойцам, чтобы успешно выступать на мировой арене? И я думаю, что им скорее не хватает опыта. Я думаю, что им нужно просто чаще выступать. Не хватает спонсорства, потому что некоторые просто бойцы не имеют возможности выехать за границу, не имеют материальной возможности. То есть потенциал в России есть, но не хватает только Да, финансовой просто поддержки. в России ММА только начало развиваться, да, не как в Штатах. Вот. Но я думаю, все еще впереди. Кого ты считаешь лучшим бойцом в своем весе? Знаете, я не считаю никого лучшим бойцом. У меня, у меня, в принципе, нет кумиров никаких, да, и я считаю, что все бойцы, они достойны, потому что они работают, а я знаю, как это все сложно, то есть сложно всего этого добиваться. Поэтому сейчас у нас же в моем весе Джоанна Джейчик чемпионка, и я планирую с ней биться, и планирую стать лучше, чем она. То есть следующий бой будет именно с ней? Нет, я планирую еще получить такой небольшой опыт в UFC и все-таки провести еще несколько боев таких, да, а потом уже выйти уже на Джоанну. Андрей, можно ли научиться драться по учебнику? Научиться-то можно, было бы только желание, но если рассматривать вопрос серьезно, то обязательно должен быть наставник, тренер, который сможет провести и избавить от основных ошибок. Потому что когда желание большое, человек всегда добьется своей цели, но в процессе сделает кучу ошибок. Вот чтобы их было меньше, и путь был короче и более правильно, так сказать, нужен наставник, тренер. Поэтому да, можно, но лучше не стоит. Но лучше не стоит пробовать. Как воспитать универсального бойца? Вопрос хороший, универсального бойца. Мне кажется, определенного рецепта нет, нужно просто, чтобы у человека в первую очередь было желание. Если у человека есть желание, он будет приходить на тренировки. Опять-таки, должно быть несколько составляющих прогресса. Это тренер, боец, это время и желание с двух сторон. Желание тренера, желание бойца. Если все это совпадает, то рано или поздно будет успех. И, соответственно, если человек занимается, к примеру, как у нас, смешанными единоборствами, то он рано или поздно будет всесторонне. В смешанных единоборствах за рубежом сложилась такая практика, что одним бойцом занимается несколько тренеров. То есть каждый тренер, он старается своего подопечного совершенствовать в своем виде боевых искусств. Там. Один занимается тайским боксом, второй занимается там, боксом, третий джиу-джитсу. В России как построена организация проведения тренировок вообще, тренировочных баз? Это, в принципе, зависит именно от клуба и от возможностей. Надо понимать, чтобы нанимать тренеров на каждое направление, это, в принципе, боец должен быть достаточно обеспечен. Потому что каждый тренер требует определенных, скажем, финансовых вливаний. Вот. Также еще момент. Несмотря на то, что у каждого бойца в Америке, в основном у каждого, есть несколько тренеров, у него всегда есть главный тренер, который как раз всем вот этим занимается. И вот этот главный тренер, в принципе, может и заменить всех вот этих бойцов, тренеров, да, дополнительных. Но опять-таки, если есть спонсоры хорошие и боец хочет максимально быстро расти, конечно, он нанимается дополнительных тренеров, чтобы в дополнительное время как-то совершенствоваться в каждом разделе. Насколько велика текучка хороших потенциальных бойцов? Я бы сказал, это не только в нашем спорте, но и везде, да, вот этот вопрос уместен, достаточно велика. Потому что очень много людей, в первую очередь, не могут раскрыться. Многие люди видят, как бы хотят, но не хотят прикладывать столько усилий, чтобы достичь от этого результата. Поэтому как у нас, так и везде текучесть очень большая. Не хватает. Не хватает выдержки. желания, не хватает выдержки, характер больше всего. Потому что, чтобы сложился именно чемпион, это нужно действительно такое, скажем, очень крепкое терпение и крепкий характер. Александра, как ты относишься к трэш-токингу? Вообще, участвовал ли ты в таком действии? Нет, я не участвовала в таком действии, не знаю, даже если как бы случится такое, мне, наверное, станет смешно. Ну,
я посмеюсь, наверное, с этого просто. Не знаю даже, как я буду, как я поступлю в Сохранять такой при этом ситуации. хладнокровие. Может быть, хладнокровие. Это все зависит от моего настроения, так как оно у меня очень часто меняется, так что может быть разная реакция. Кто выбирает музыку при выходе на бой? Пока у нас только одна музыка звучала, два боя моих, и ее выбрал мой тренер Андрей. В принципе, у нас с ним вкусы совпадают. Мне нравится всегда то, что он выбирает, то, что он для меня снимает, видео какие-то. Все видео, которые вы видели в YouTube, это его работа. Скажите, Андрей, вы как основатель клуба ММА Кёги, тяжело ли совмещать работу директора, вести при этом огромное количество групп, быть тренером девушки, которая выступает в UFC? Нет, в принципе, это не сложно, я бы не сказал так. Было сложно на первых порах, когда я завершал свою профессиональную карьеру и как раз начинал тренерскую деятельность и деятельность по клубу. Вот это было сложно, потому что нужно было уделить время себе и нужно было уделить время ученикам и клубу. А сейчас как бы это идет все в одном направлении и друг другу никак не мешает, поэтому я бы сказал легко, и это, как говорится, надо одному.